Это все тоже печально. Что значит готовится вторжение? На Курск натиск не ослабевает. Ну там в теплой студии «Соловьев лайф» может быть там все уже отбито, и Сумская область принадлежит России. Но на самом деле все это время Украина она не избавляет темпы. Она вот, в плане Курской да, области она прет, она прощупывает границу, она ищет уязвимые места, и она прет, и прет, и прет. Вот. И мы это просто держим. Все это благодаря нашим героическим ребятам. На Курске фронт стабилизировался не потому, что Украина закончилась, а потому все всего лишь что, ну, нагнали много военных, да, максимально понадергивают, да, по принципу Тришкиного кафтана с остальных фронтов. Але Соловьев закликает всех блогеров, которые распространяют правду, а также показывают места прилетов и пересувания российских войск саджаты. Вот э, гражданочка, которая выкладывает у себя в сетях э, следующего рода комментарии, она в тюрьму присядет или нет? Девочки, я все правильно сделал? Нет, ничего неправильно сделала. Ты сняла видео и выложила? Тебя надо в тюрьму посадить. Так же, как вот этих всех, которые радостно работают как осведомители нацистов. Необходимо объяснить ряду блогеров, что они не являются носителями истины в конечной инстанции. За любую фотографию, еще что-то, и распространение информации, ну, наверное, должна быть серьезная ответственность. Это враги, блин, слово Але навіть соратник Стрелкова заявив, що по російському телебаченню продовжують розповідати гарні новини, а потім виявляється, що все зовсім інакше. Однак, дорогі мої, все дуже просто. У нас дофіга в телевідені всяких я здержуюсь от епітитов, которые нам преподносять хороші новості, а потім. Е сотни тысяч наших соотечественников оказываются беженцами, а по телевизору опять рассказывают, что все хорошо. И когда у нас в стране, даст Бог, будут наводить жесткий порядок и спрашивать за вот это безобразие, которое есть, вот все деятели медиа, которые способствовали рисованию такой картинки преступной, и кто помог тому, что люди наши погибли, попали в рабство, стали беженцами, я надеюсь, суд даст им непредвзятую объективную оценку. Тільки коли вся кремлівська верхівка опиниться в Гоахському суді, тоді й буде об'єктивна оцінка, оскільки всім, що відбувається в Росії, а тим більше в медіа, керує саме Кремль.